китикет для кота и для собаки на корм. Ага. Вообще-то они тут разъехаться не могут, что ли? Похоже, не могут разъехаться. Мало места. Видишь, ругается. Отъехали бы, действительно, пропустили бы Конечно. экскаватор. Нифига тут. Нифига себе. Да ну нафиг, да ладно. Ни хрена себе. Пацаны! Вам что заняться не? Я снимаю! Пацаны, успокойтесь! Во, пацан! Пиздец, чуваки! Ну вы попали! Вот это сил дает! Это пиздец! Давай!